За что получают деньги риэлтор? Мне кажется, на Украине бредовая ситуация, когда за услуги риэлтора платит человек, который его не нанимал. Допустим, там, вот в Одессе снимаешь квартиру, ты платишь первый, последний месяц и риэлтору. За что, непонятно. Только за то, что он тебе показал квартиру. Мне кажется, это только в Украине такой бред. Например, вот в Грузии я снимал квартиру, я пришел на встречу, вот есть хозяин, есть риэлтор. Да, он нанял риэлтора, но я риэлтору не заплатил ни копейки. То есть мы пришли, я все посмотрел, э, риэлтор уже там приготовил договор и так далее, но хозяин квартиры нанял риэлтора и там с ней договорился о какой-то цене, я не знаю, не вникал, ничего, это меня не интересовало. Я первый последний месяц заплатил, договор подписал и все, свободен. Я надеюсь, что все к этому придет в ближайшее время. Ну, например, вот мы автобусные билеты продаем в Европу. Мы же не говорим пассажиру. Ну смотри, билет стоит 1000 гривен и еще 500 гривен за наши услуги. Нет, мы, нас нанимает перевозчик. Да, он говорит, я вам за пассажира там буду платить такой-то процент комиссии. Найдите мне пассажира, приведите его, оформите и так далее. Сделайте весь комплекс услуг. Я вам буду за каждого уехавшего пассажира платить деньги. Ну, это нормальный подход. Но мне интересно, как вот э, придет это к тому, что кто нанимает риэлтора, тут ему платят в Украине или останется так, как есть.